Туч на небо смотрела часами, как бродит луна среди туч. Она улыбалась закатом и людям могла доверять. За это бывает расплата, за это желают распять. Ходила с душою открытой, не чувствуя гул сквозняков. Ей чувство дороже софитов, дела убедительней слов. И спину опять расправляя, достав из нее острый нож, она остается живая, но крыльев уже не вернуть.